Куда направился сын вдовы? На своем коне сквозь безлюдный лес. Так стрела усилием тетивы рассекает синюю ткань небес. Лишь тому и ведомо, чья рука направление этой стреле дала, где найдется дело для смельчака, велика ли дорога или мала. Разве может знать наперед юнец, что едва ступил за порог жилья, кто охотник нынче, а кто беглец, и чью грудь пронзит острие копья? Тихо вещи складывать, обнимать, чтоб не видел слез, отводить глаза. Всякий сын сперва покидает мать, ни на миг его задержать нельзя. Он горячий юн, у него в крови эта страсть, что предками зажжена, это жажда подвигов и любви, и всегда он там, где идет война. Рог трубит, а ты остаешься ждать. В горе воздух ловишь горячим ртом. Всякий сын всегда покидает мать, а потом возлюбленных, а потом... Золотую чашу, держа в руках, алый рыцарь в сторону не свернул. Вот тебе и встретился первый враг, но пока ты этого не смекнул. Скоро ты откроешь победам счет, и тебя признает придворный люд, потому что слава мужей влечет, как влечет крестьянина мирный труд. Побываешь там, где горчит вино, где порой вода солоней слезы, и другую чашу увидишь, но промолчу о ней, прикусив язык. О, не значит вовсе, что тот дурак, кто надел с бубенчиками колпак. Иногда провидец или пророк шут, что лихо делает кувырок. Так порой уродец людей смешит, так опасны стрелы его острот, что у многих в горле от слез першит, по щекам от страха струится пот. Увернувшись вовремя от хлыста, он перстом укажет на подлеца. Для того и держит король шута, чтобы тот личину срывал с лица. Ни к чему доспехи и верный конь, что летит в края, где всегда опасно, если не пылает в душе огонь. Тот кураж, без коего все напрасно. Коль о неге, сытости и тепле ты лелеешь с детства мечту простую, по крутым горбам не трясись в седле, не вздымай копье, ибо все впустую. Выбирай, пока еще выбор есть, путь продолжить или от бурь укрыться, потому что дорого стоит честь для того, кого называют рыцарь. Суть не в том, чтобы ловко сменить наряд и пройти обряд.
Ты усвой, простак, без нужды помногу не говорят те, на чьем щите есть особый знак. На любом перу не теряй лица, а иначе ты для врага открыт. Болтовня легко выдает глупца, ибо тот, кто знает, не говорит. А не то в трескучем огне словес, словно щепка тоненькая горя, не расслышишь весть, что тебе с небес посылает тот, кто не молвит зря. Сладко спи, видение во сне лови, сколько места слева, как пусто справа. Но вот-вот услышишь ты зов любви, ибо вечно рядом любовь и слава. Победить врага или пасть в борьбе у тебя никто не отнимет права, если вдруг сверкнули в твоей судьбе две прекрасных дамы — любовь и слава. Лишь когда навеки уснешь, устав, разбудить не смогут тебя впервые вечной славы мраморные уста и любви не гордой уста живые. Хоть хитер советчик порой, но все ж знать ему воистину не дано, для кого судьба приготовит нож, а кому хмельное нальет вино. Присягаю в том, что не видит он дальше носа собственного, твердя, что один с коня упадет сражен, а другой воспрянет на трон взойдя. Возомнил пророком себя, так пусть верит тот, в ком дух поборола плоть. Но когда советчик вопит «клянусь», на него с улыбкой глядит Господь. Проясняется небо, спадает мгла, и тогда понимаешь в минуты эти, что победа герою дает крыла для того, чтоб к разлуке попался в сети. О, Бланшфлёр, ты ликуешь, не зная, как будешь завтра то гневаться, то терзаться, ведь победа для рыцарей — верный знак, что за женскую юбку нельзя держаться. В одиночку придется познать двоим, что на смену блаженству приходит мука. Все, что сложит победа к ногам твоим, тут же твердой рукой заберет разлука. О, не думай, наивный, что просто так, словно древо или цветок, попадается вдруг на пути рыбак, там, где не перейти поток.
Для кого эта удочка, в тайну вод окунувшая свой крючок, знает главный ловец в синеве высот, но покуда и он молчок. Змейка, тихо скользящая в тростнике, жук, внезапно блеснувший тут, и рыбак — все висят на его крючке, даже если они плывут. Пронесли, а ты не спросил. Как жаль, и в дальнейшем не спросишь вновь, для чего явили тебе Грааль и копье, на котором кровь. Человек, внушивший уста замкнуть, ненамеренно ввел в обман. Ты теперь 100 крат удлинил свой путь и развесил над ним туман. И когда на миг, озаряя даль, над которой клубится мгла, жизнь мелькнет, сверкнувшая, как Грааль, ты не спросишь, зачем была. Что ж, пришла пора тебе поглядеть назад. Ты утратил мать, калеке не смог помочь. Удрученно спросишь, разве я виноват, что летел вперед, сомнения отбросив прочь? А слепец, в дороге взявший неверный след, виноват ли в том, что к пропасти сделал шаг? Я тебе отвечу так. Невиновных нет. Ты не будешь слеп, коль зряча твоя душа. Ой, еще не поздно ниточку расплести, размотать клубок, и дело пойдет на лад. Но все дальше скачешь, голову опустив, и копыта вторят. Разве он виноват? Капли крови на белом зажглись снегу, и о нежной возлюбленной вспомнил ты. Знай, разлука всегда у любви в долгу, потому что ладони ее пусты. Зверь таится за каждым горбом, кустом, то ли мираж впереди, то ли гор гряда. Обещает разлука потом, потом, а любовь вопрошает: скажи, когда? У разлуки всегда на уме побег, испытание битвой, волной, огнем, но в ответ ей любовь пробивает снег земляникой пурпурной, горя на нем. Все уже свершилось, замкнулся круг. Ни к чему по тропам скакать пыля. Нынче есть у рыцаря верный друг, а еще признательность короля. Ты сберег достоинство, силу, честь, значит, можешь в волю попировать.
но всегда приходит дурная весть в час, когда не хочется горевать. И как только мыслями в облака воспаряешь, чаяние утолив, выпускает кубок твоя рука, не вино, а кровь из него пролив. Нет, любовных с себя не стряхнуть оков, ведь они в усладу, а не в терзание. Топнет ножкой капризница, и готов ты исполнить любое ее желание. Скажет: замок у рыцаря отбери, и пойдешь с врагом воевать упрямо, и умрешь, коль прикажет она: умри, потому что так захотела дама. Дева подвигом верит, а не словам, опасайся ей докучать досадой. Может стать единственной наградой поцелуй, что украдкой ты с губ сорвал. Так бывает. Целью святой гоним, что тебе не дает уснуть, ты спешишь в сражение вступить с одним, но другой преграждает путь. Так бывает. Сердце отдав одно и поклявшись вернуться к ней, ты другую деву в стране иной называешь женой своей. И любя отчизну до немоты, только этим душа жива, за чужбину кровь проливаешь ты, защищая ее права. Ах, плутовке этой немного лет, но зато опасность ей нипочем. Будешь ты улыбкой ее согрет, как ручей весенним согрет лучом. Ближе брата кровного и отца, деве рыцарь, ставший теперь судьбой. Не сойдет тревога с ее лица до тех пор, пока не свершится бой. Вот тогда, не пряча счастливых глаз, дева розу бросит тебе: лови. Может быть, и вправду от смерти спас тот рукавчик алый, залог любви. Неспроста лениху ты ранил, Гавейн, в незнакомом дремучем лесу. Капли крови остались на жесткой траве, на листве, что дрожит на весу. Неспроста провалилась одна из погонь, а добыча стремглав унеслась. Неспроста захромал ослабевший твой конь. Есть тут некая тайная связь между тем, что случилось, и тем, чему срок не настал. Не открыт никому проговорка, подсказка, неясный намек, огонек, ускользнувший во тьму.
Вот настал возмездие черный час, и его нельзя избежать никак. Лучше быть в плену у прекрасных глаз, чем в плену у тех, для кого ты враг. Прибегут с дубинками и огнем, всей толпой в измене тебя виня. Ты умеешь, рыцарь, ходить конем, да мало пространства, и нет коня. Лишь подруга нежная, но и та на твои маневры глядит с тоской. Что ж, Гавейн бесстрашный, коль нет щита, защищайся шахматной доской. Изменяет разум, слабеет плоть, и навстречу тьма раскрывает пасть. Но с высот глядит за тобой Господь, не давая в бездну тебе упасть. Он легко срывает покровы мглы, очищая небо за пятью пять, и тогда приходят его послы, чтоб тропу к спасению указать. Коль спадет с очей твоих пелена, ты увидишь, дух закалив в борьбе, как свежа, душиста и зелена ветвь, что Бог протягивает тебе. Дерево, конь, копье, а на ветке щит. Что за приметы, рыцарь? К чему они? Здесь, на холме, где чистый ручей журчит, руки свои омой, отдохни в тени. Пение птиц послушай, шмеля полет, бабочки танец вкрадчивый проследи. Ляг на траву и не торопись вперед, может, не так уж радостно впереди. Может быть, там бесчестие, дурной молвы ропот, когда надежда по швам трещит. Спи. Но велят подняться тебе, увы, дерево, конь, копье и на ветке щит. Cal sap trobar l'humor e la musique, pot dibuixar l'amor amb l'u destí. Blanqui la net de sa plume màgic, flaqui lo pes du bril au seu camí. Cal sap sublar la ragió, la folio, no cinqueno sa su inventarà. Cal sap sugar la cançó per sa mio, dallo darundo l'umori vestirà. Ubrie servis amor, rimasaire, ubrie servis amor. О, не раз еще будет сердце твое разбито, и несчастье, тебя сломившее, повторится. Зло опасно, когда прекрасным лицом прикрыто. Я давно это знаю, ты уж поверь мне, рыцарь. Неужели весь разум ты растерял в сражениях и не видишь, что глуп твой подвиг во славу девы? Сколько лжи и коварства в ее движениях, на погибель послав не спросит: мой рыцарь, где вы? Но красой ослепленный в пекло идешь покорно за другими вослед, но право баранов стада. Не прельщайся цветком заманчивым травки сорной, не тянись за пурпурной ягодой, полной яда.
Не скупится зло, от его щедрот не избавит ни явь, ни сон. Жизнь тошна, когда изменяет тот, кто тобой уже был спасен. Под пятой проломится тонкий наст, вея холодом пустоты, в час, когда тебя не за грош предаст та, которую любишь ты. Лжет подруга, меч обнажил вассал, от обиды в очах темно. Почему любил и зачем спасал, лишь Всевышнему знать дано. Не смущайся, рыцарь, задай вопрос, разомкни, наконец, уста. Перевозчик этот не так уж прост, да и лодочка непроста. Мотыльком летишь ты на блеск хором, чтоб, коснувшись огня, сгореть. Может, имя лодочника Харон, а твоя переправа — смерть? Может быть, и замок — лишь сон во сне, что растает за лодкой вслед, в час, когда окажешься в той стране, из которой возврата нет. На одной кровати ты будешь спать после битв, пока не блеснет восход. Есть еще иная, мой друг, кровать, где твоя подруга к тебе прильнет. Ложе есть, что раны твои должно залечить, чтоб сил не иссяк запас. И другое ложе тебе дано, где от скорбных дум не смыкают глаз. На одном твой первенец закричит, наполняя гордостью грудь отца, а другое ложе тебя умчит в смертный сон, которому нет конца. Все стареет. Жемчужина, женщина, власть, только ветер, как прежде, упруг. То любви выпадает червовая масть, то пиковая смута разлук. Не захочешь, как перстень, пылиться в ларце, вечным пленником быть не готов. Тошно рыцаре в самом роскошном дворце, если дверь заперта на засов. Ибо ты не из тех, кто, войдя в холода, о домашнем тоскует в тепле, а пространства для подвига хватит всегда, лишь бы жизни хватило тебе. Так спадает рыцарь за слоем слой, если двигаешься вперед. Ты врага за первый сразил скалой, но вторая спеша встает. А за ней другой затаился враг, и тебя поджидает он. То ли луч сверкнет тебе, то ли мрак оплетет с 4 сторон. Но какая сила, какая стать, упоение, кураж, азарт лучше жизнь за третьей скалой отдать, чем коня повернуть назад.
Нет, не вод глубоких пугает гладь, не скалистые берега, но порой довольно себя назвать, чтобы приобрести врага. Не страшит ни этот опасный путь, ни объятая мраком даль, но порой довольно увидеть суть, чтобы в душу вошла печаль. Хорошо юнцу, он в решениях скор, мир пьянит его, как вино. А что знания лишь умножают скорбь, нам известно уже давно. Многоточие ставим, поскольку врасплох смерть застала Кретьена, строку обрывая. Кто теперь нам расскажет, хорош или плох путь Гавейна отважного и Парсифаля? А копье в каплях крови, а дивный Грааль, а дворец, озаренный мерцанием рассвета, ты отныне, читатель, и сам Парсифаль. Не спросил и остался навек без ответа. Но как прежде на волю, где вьюга сечет, где движение, заметив, снижается, кречет, ветер странствий из отчего дома влечет. Слава или забвение, чет или нечет. И, сразив в поединке противника, вновь рыцарь скачет к таинственной башне, откуда темно-красную розу бросает любовь, что одна лишь возможно и верила в чудо. Тот счастливец, кто битвами жизнь сократил, не сменяв на покой вожделенные дали, где с востока на запад светило светил проплывает, горя, словно чаша Грааля.